И желтый мяч э, тоже хорошо смотрится на белом. Скоба пробувает. На технику поручбы полянские, але... но... Обыграть другие команды, всех перечислить невозможно. Вот это уже совсем другой уровень для молодежи, для роста молодежи. Но это мое субъективное мнение. От когда э, ведущий нашей команды, первые пять или шесть, э, была э, вторая команда, которая играла в первой лиге. Не на удар, а вот Кудобьяк пробывает, в и призначает пенальти Даньковский. Влучаем мяч в руки, Роксу зараз сейчас посмотрим, кому, и Даньковский призначает 11-метровый удар. удар и забывая. 1-0 Шипко. Открывает рахунок нашему матче. Не напрямок. Богдан Шуст и его Шипко в другом. Туре поспель. Вызначается в другой поспель. Я не сторонник все-таки, я вам скажу, Андрей, когда вратари гадают направление удара. Надо реагировать, он ну, до удара, видите. Упал в совершенно противоположный угол, освободил все ворота. Нужно, на мой взгляд, все-таки, это моя позиция, нужно работать по удару, по мячу. куда летит мяч? Достал, не достал, это другой разговор. Ну, большинство вратарей все-таки гадаю. Ну, что? 10 Игорь Чайковский, 3 Алексей Полянский, 33 Максим Билый, 27 Тарас Лазарович. Вот острый момент, сейчас смотрим острый момент. Извините, Андрей, да, сейчас могли, могли забить Карпаты второй мяч. Половец не попал в раствор ворот так, Еще раз прекрасно Прекрасный пас Патисту, выход Смотрите, дал. как Батиста разобрался, вошел в штрафную и отдал прям ногу. Но концовки не получилось. Острый, очень острый момент. Но тут, видите, Это из этого видим, ракурса мы видим, что да, каменюка помешал. Такое законодательно уже. Ух ты! Что тут зафиксировано цей гол? Сейчас посмотрим. Сейчас посмотрим. Федецкий? Зафиксован гол Федецкого и рахунок матча стоит 2-0. Вот цены неспудивные из так и на поразумение в обороне. И опять простой элемент, стандартный. Вот как раз это и говорит только о том, что вот я буквально минут назад говорил, что еще нет целостного образа. Вот здесь психологическое напряжение потеряли совсем игрока. Он один оказался. Ну, сейчас Мы сейчас видим... смотрим, насколько... Да нет, мне кажется, чисто забитый мяч. Чисто из линии вратарского майданчика. Может, Шусту тут, но... может, шуст, Макс, выходит из лори. Я могу сказать, я не хочу защищать шуста, но вот в таких условиях климатических очень сложно стартовать. Сергей Зайнев, Тарас Купривский. Вот момент. И вот а, я я ай яй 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 ну и тем не менее, я думаю, что это еще не конец. Знаете, какая прекрасная передача. Ну, видите, в зону вратаря был удар. Если бы левее или правее, конечно, было бы сложнее. Но передача, ну, просто блеск.